Зайцеву Андрею Алексеевичу, профессору, доктору медицинских наук, главный военный клинический госпиталь имени академика Бурденко, главный пульмонолог Министерства обороны Российской Федерации. Кашель при ОРВИ и COVID-19. Пожалуйста, Андрей Алексеевич. Глубоко уважаемые коллеги, я в свою очередь рад вас приветствовать и большое спасибо за приглашение. Конечно, всегда очень здорово оказаться очно у вас, но вот видите, ситуация выглядит таким образом, что, к сожалению, сейчас мы вынуждены общаться только онлайн. Но я надеюсь, что это не меняет ни нашей дружбы, ни возможности поделиться чем-то новым в плане ведения пациентов как с простудой, так и с новой коронавирусной инфекцией. Знаете, мой доклад в большей степени посвящен ведению пациентов с кашлем. Поэтому всегда хотелось бы вспомнить нашего учителя, наверное, по-другому и не скажешь, нашего друга Владимира Николаевича Абросимова, который очень много сделал в нашей стране, в Российской Федерации по части популяризации ведения пациентов с кашлем. И вот в 2017 году мы с ним организовали первую российскую конференцию «Кашель», да, которая уже была успешна на тот промежуток времени, а сейчас у нас с вами уже есть 2021 год, двухдневная конференция, в том числе с международным участием, в том числе с участием и ваших коллег, глубоко уважаемые друзья, где этот конгресс собирает уже более 5000 участников. Можно себе представить вот такое вот ведение пациентов с кашлем, насколько оно требует и усилий, да, и насколько популярно для наших коллег. А вот дальше давайте посмотрим. Эта популярность, с чем она связана? Оказывается, что среди всех патологических состояний и заболеваний в PubMed, да, вот в этом агрегаторе, мы найдем практически 68 тысяч работ, посвященных ведению пациентов с кашлем. Но всегда нужно делать пример. Перед вами внебольничная пневмония, столь беспокоящая нас в настоящее время, 14,5 тысяч работ. Но, кстати говоря, больше работ, посвященных чем кашлю, только у такого процесса, как хроническая обструктивная болезнь легких, там 95 тысяч публикаций, да? Но кашель выглядит тоже одним из таких серьезных лидеров в этом вопросе. А дальше совершенно безапелляционные данные, которые, я уверен, вы знаете. С другой стороны, у нас всегда есть возможность проверить, так ли это. Обратите внимание, кашель является основным симптомом обращения за медицинской помощью на амбулаторном этапе. То есть среди всех пациентов, которые сидят на нашем с вами приеме в амбулатории, каждый пятый пациент – это пациент с жалобами на кашель. А давайте себе представим заболеваемость новой коронавирусной инфекцией. Я не буду ее сейчас комментировать, да, но я уверен, что и, к сожалению, в вашей стране, и в Российской Федерации, но это порядка серьезного, да, количества больных. В Российской Федерации это 35 тысяч, 40 тысяч больных ежедневно с определенным количеством летальных исходов, достаточно серьезным. Поэтому, конечно же, мы можем сказать в очередной раз, кашель – это проблема при COVID-19. И вот дальше нужно разбираться, какое количество больных беспокоит кашель, переносящих, да, больных, переносящих COVID-19. Порядка 45-60%. Потому что есть работы, да, их уже более 4000, описывающих клиническую характеристику больных, и оказывается, кашель беспокоит, в общем-то, 70-80% больных, переносящих новую коронавирусную инфекцию. А вот дальше несколько очень важных, я бы сказал, глобальных вопросов. Какие проблемы существуют при ведении пациентов с кашлем? Неоправданно широкое применение антибиотиков, нерациональная противокашлевая мукоактивная терапия, отсутствие алгоритмов, протоколов введения больных с хроническим кашлем в амбулаторной практике. Когда мы говорим о простуде, обратите внимание, на амбулаторном приеме в Великобритании практически 40% больных предъявляют желание получить не только, да, какой-либо противокашлевой либо мукоактивный препарат, но и желают еще получить рецепт на антибиотик. А среди пациентов с кашлем, которых большинство, как мы с вами поняли, 32%, да, обращаются за медицинской помощью с желанием получить рецепт на антибиотик. К сожалению, в реальной клинической практике мы с вами нередко с этим соглашаемся. У меня нет данных по Казахстану, но есть данные по Российской Федерации. Поверьте, острый бронхит – это заболевание, ассоциировано с неоправданной антимикробной химиотерапией. В 85-90% случаев на старте назначаются антибиотики. COVID-19
вообще, да, эту ситуацию поставил на одно из первых мест. Мы с вами прекрасно знаем, что это редкое осложнение бактериальной инфекции у больных с COVID-19. Но антибиотики даже за рубежом назначаются в 70-80% случаев. В нашей стране это тоже 80-90%. Хотя мы с нашими коллегами прописали еще в 7-й версии национальных рекомендаций по ведению пациентов с COVID-19, что это заболевание, как и любая другая вирусная инфекция, не является показанием для применения антибиотиков. Поэтому не надо назначать подавляющему числу пациентов эти лекарственные средства. Но, к сожалению, я уверен, и у вас, и в Российской Федерации наблюдается пандемия не только COVID-19, но пандемия антимикробной химиотерапии. Рост даже в 2021 году потребления антибиотиков значительный. К чему это приводит? К различному числу нежелательных явлений. Это приводит, вне всякого сомнения, к росту антибиотикорезистентности. Мы с этим должны бороться. Могу сразу, коллеги, резюмируя, буквально одной фразой сказать, когда нужны антибиотики при COVID-19. Только в одном единственном случае. Когда речь идет о нозокомиальной пневмонии. Когда пациент 10 дней находится в реанимации, когда у него спустя эти 10 дней на фоне инвазивной вентиляции легких вдруг появляется мокрота, чаще всего гнойная, у него прогрессирующее нарушение газообменной функции, и у него плюс к этому нарушение лейкоцитоза с палочкоединым сдвигом и повышение прокальцитонина более 0,5 на грамм на миллилитр. Нозокомиальная суперинфекция, нозокомиальная пневмония, да, и вот здесь нужны антибиотики. В амбулаторной практике и у 95% больных в коечных отделениях нужно исключить назначение антибиотиков при новой коронавирусной инфекции. Нерациональная противокашлевая мукоактивная терапия. Но здесь, коллеги, я уверен, вы скажете, ну здесь-то вообще-то никаких вопросов нет, Андрей Алексеевич. Здесь очень просто, кашель сухой, да, кашель продуктивный, и в том или ином случае мы применяем либо противокашлевые препараты, либо мукоактивные. Давайте разбираться. Какая классификация кашля нам нужна? Остро возникший кашель, продолжающийся до 3 недель, подострый постинфекционный от 3 до 8 недель. Ну и о хроническом кашле мы говорим тогда, когда пациент предъявляет жалобы более 8 недель кряду. Обратите внимание, продуктивный и непродуктивный – это оказывает самое важное влияние на выбор соответствующей фармакотерапии. Обратите внимание, конечно же, если кашель сухой, мы понимаем, что кашлевые рецепторы раздражаются либо рефлекторным образом, либо за счет соответствующего воспаления, да, которое находится в паренхиме, например, легких, да, либо это связано с другими причинами. Давайте разбираться. Обычная простуда. У пациента патология со стороны верхних отделов респираторного тракта. Ринорея, заложенность носа. Но почему он кашляет? Ведь рецепторы расположены совершенно в другой анатомической области. Они расположены в зоне бифуркации трахеи. Они расположены по мере разветвления бронхов. Почему вдруг пациент кашляет? А потому что рефлекторным образом раздражаются эти рецепторы при наличии воспаления в верхних дыхательных путях, либо раздражаются механическим. Постназальный затек, раздражение соответствующего рецепторного звена, пациент кашляет. Кашель какой? Сухой. И исключение COVID-19. Здесь воспаление локализуется непосредственно в интерстициальном пространстве. А там есть особый вид рецепторов. С-волокна, которые, возбуждаясь, тоже приводят к возникновению кашля. Соответственно, если кашель продуктивный, мы понимаем, что воспаление локализовано в соответствующей анатомической области. Нижние дыхательные пути. И значит, мы знаем, это бывает только при остром бронхите, при пневмонии, при обострении хронического бронхита. Все, круг замкнулся, коллеги, да, потому что перед нами четко понятная ситуация. Почему и когда в той или иной ситуации мы назначим соответствующий препарат. Если кашель сухой, мы с вами назначим супрессант кашля, подавляющий кашель в центральном либо периферическом звене, либо заставим нашего пациента потреблять повышенное количество жидкости теплой, да, питье теплых растворов. Это тоже обладает вот таким свачивающим действием на ротоглотку. Это приводит к, ну так скажем, к снижению возбудимости этих самых ирритантных рецепторов. А если у пациента продуктивный кашель, конечно же, мы не будем назначать супрессанты, потому что нам нужно сделать так, чтобы эта мокрота уже не занимала пространство, да, в трахеобронхиальном дереве, да, чтобы пациент ее выделил, да, чтобы улучшить отхаркивание, да, улучшить отхождение мокроты, мы назначим мукоактивные препараты.
Все, и круг замкнулся, мы все это прекрасно понимаем. Пришел COVID-19. Мы сразу же заметили, вы, я уверен, коллеги, сразу это отметили. Наконец, во всех наших национальных документах, кроме ВОЗовских рекомендаций, кстати говоря, об этом поговорим, это очень важный вопрос, было отмечено, что кашель непродуктивный, сухой. И еще в мае прошлого года наши работы, да, говорящие о том, что только противокашлевые препараты, да, в этой ситуации могут помочь нашим пациентам избавиться от того самого кашля, да. И, безусловно, это сейчас серьезная проблема, потому что помимо острого периода есть продолжающий симптоматический COVID-19, есть постковидный синдром, и эти пациенты помимо одышки тоже продолжают кашлять. Необходимо купировать, безусловно, да, в этой ситуации кашель у наших больных. И дальше, конечно же, сразу вопрос. Коль скоро кашель сухой, то мы, наверное, назначаем противокашлевые препараты. Кстати говоря, в рекомендациях Всемирной организации здравоохранения на это не обращается серьезного внимания. Хотя это проблема. Кашель на втором месте после лихорадки, который беспокоит пациентов с COVID-19. А как вы думаете, какую терапию применяете, возможно, вы, применяете коллеги в Российской Федерации, в различных странах мира? Кашель сухой, но применяются мукоактивные препараты. То есть, повторюсь еще раз, кашель сухой, нет субстрата, но пациент с COVID-19 помимо антибиотика получает еще и мукоактивную фармакотерапию. Сразу возникает вопрос, зачем, почему все перевернулось с ног на голову? Ведь здесь нужны только противокашлевые препараты, глубоко уважаемые коллеги. Наконец, в Российской Федерации мы обладаем нашими работами, на основании которых мы сделали вывод, и еще начиная, наверное, с прошлого года, с 2020, четко прописано. С целью купирования кашля при COVID-19 используются именно противокашлевые препараты. Нет субстрата для мукоактивных средств, только противокашлевые средства. Но, к сожалению, все с точностью да наоборот. В реальной клинической практике почему-то назначаются совершенно другие лекарственные средства. И я очень надеюсь, что в Казахстане, да, реальная практика говорит об обратном. В Российской Федерации нам пока переломить ситуацию, поверьте, не удается. Итак, с COVID-19 мы завершили разговор. Сухой кашель, противокашлевые препараты. Да, вы о них услышали. А если кашель продуктивный, если перед нами пациент с бактериальной пневмонией, никакого отношения к COVID-19 не имеющий, с острым бронхитом, у нас есть субстрат. У нас работают бакаловидные клетки, у нас есть мокрота, находящаяся в просвете трахеобронхиального дерева, и нам нужно что сделать? Ее убрать. Есть препараты, которые влияют на это самое звено. Они управляют кашлем через изменение количества и свойств бронхиального секрета слизи. У нас есть мукокинетики, муколитики, мукорегуляторы. Я не буду сейчас останавливаться, коллеги, из-за недостатка времени на всех этих средствах. Давайте посчитаем, что в реальной практике перед вами резюме мы используем раз, два, три, четыре, пять, шесть. 6 лекарственных препаратов, не более того. И у каждой из этой стратегии есть своя точка приложения. Фитотерапевтические средства, плюс тимьян, все виды продуктивного кашля. Это свойство этих препаратов и мукокинетическое, и муколитическое, которое позволяет использовать и при остром бронхите, и при пневмонии, да, данное лекарственное средство, и при продуктивном кашле на фоне простуды. Что-то роднит эти средства с амброксолом. Тоже за счет смешанного механизма действия все виды продуктивного кашля. Поэтому это два самых популярных препарата для купирования продуктивного кашля на фоне простуды. Гипертонический раствор натрий хлор только бронхоэктазный муковисцидоз. Гвейфеназин в комбинации с бромгексином и сальбутамолом – это обострение хронического бронхита. Когда есть бронхообструкция, да, здесь комбинированный препарат будет востребован. Карбоцистеин, а вот это отдельная группа, это мукорегулятор. Длительная терапия тогда, когда у пациента постоянное отделение мокроты. Это хронический бронхит, да? То есть ситуация, когда пациент в течение нескольких месяцев выделяет мокроту. Значит, нужно сделать так, чтобы этой мокроты было меньше. Карбоцистеин уменьшает количество секрета и при длительном применении, да, способствует улучшению качества жизни в подобного рода ситуациях. Все, круг замкнулся. Давайте теперь разберем простуду. То есть у нас с вами остались фитотерапия, гвейфеназин, эндоцистеин, абраксол, ну и карбоцистеин для хронических процессов. Остро возникший кашель, продуктивный. Если перед нами пациент с пневмонией, бактериальный, большое количество вязкого секрета, энцистеин будет хорош и прекрасно сработает в этой ситуации. Когда мокроты не очень много, простуда, острый бронхит, конечно же, препараты со смешанным механизмом действия, фитотерапия, либо амброксол.
Если есть сочетание кашля с бронхообструкцией, обострение хронического бронхита, комбинированные препараты бронхексин, бутамол и гвоефеназин прекрасно работают. Ну а если кашель непродуктивно сухой, больные с COVID-19, то противокашлевые препараты. Все, круг замкнулся, мы в принципе с вами понимаем, что и какой препарат в какой ситуации будет наиболее удобен. Глубоко уважаемые коллеги, еще несколько слов, которые бы мне хотелось озвучить, да, которые на самом-то деле очень интересны. Ну, во-первых, я приглашаю вас присоединиться к нашим респираторным беседам, да, которые, кстати говоря, и сейчас проходят. На сайте kov-conf.ru есть расписание этих самых респираторных бесед, где мы в том числе, соответственно, говорим о кашле. Но предлагаю вам зайти на этот сайт, зайти в рубрику «Библиотека» и скачать в открытом доступе две монографии, которые мы подготовили в соавторстве. Первая – «Трудная пневмония», где случаи как раз дифференциальной диагностики COVID-19, поражения легких и пневмонии разобраны. Разобраны вопросы, в том числе фармакотерапии бактериальной пневмонии, ну и, конечно же, ведение пациентов с COVID-19. Ну и вот новая публикация «Кашель. Методические рекомендации», где с точки зрения практических специалистов описаны все возможности фармакотерапии, в том числе те, которые сегодня мы с вами упоминаем. И там есть глава, которую вы, поверьте, не найдете ни в одних из рекомендаций других, посвященных ведению пациентов с кашлем. Это реально ноу-хау, это действительно помогает больным с продуктивным кашлем. Нефармакологические методы воздействия на мукоциллярный клиренс. И я очень надеюсь, что вот этот аппарат, который увидел свет, ни много ни мало, да, вот тогда еще, я так понимаю, в Астане, в настоящее время в Нур-Султан, где специалисты, Bark Technology, да, создали вот этот самый препарат, аппарат, прошу прощения, называется Виброланг, да, и в том числе вышли на российский рынок. И он настолько пришелся ко двору у пульмонологов, которые просто нуждались в подобного рода аппаратах, да, которые позволяют, соответственно, улучшать качество жизни больных с продуктивным кашлем. Аппарат генерирует электрические сигналы, которые с помощью двух виброакустических излучателей преобразуются в акустические волны высокой интенсивности. Излучатели, вот эти вот два таких вот, да, два таких приспособления, прикладываются к поверхностям грудной клетки с той и с другой стороны, да, либо с двух сторон, и звуковые волны распространяются на легкие, вызывая колебания в структурах легочной паренхимы. Частота сигнала постоянно изменяется, что обеспечивает ряд эффектов, включая эффект резонанса. Во-первых, это просто-напросто ослабляет сцепление секрета, соответственно, от стеночек. То есть он отлепляется от стенок на фоне вот такой вот акустической волны, и это способствует откаркиванию. Практически сразу же пациенты начинают кашлять, выделять мокроту, и каждая процедура, да, проводимая этих пациентам, ну, в общем-то, очень полезна, и они чувствуют эффект практически уже после первой процедуры. Далее, виброакустическое воздействие способствует ускорению процессов гравитационного перераспределения внутрилегочной жидкости, да, и улучшению вентиляционно-перфузионных соотношений. На фоне положительного давления в дыхательных путях следует ожидать увеличения аэрации легких. То есть мы еще улучшаем газообменную функцию, помимо того, что очищаем дыхательные пути. И, наконец, глубоко уважаемые коллеги, еще один момент, да, это приводит к способствованию рекрутмента альвеол. При применении виброакустического воздействия требуется меньшее давление открытия альвеол и меньше времени на их открытие. То есть это еще и профилактика атеросклерозирования, да, ателектазов у пациентов и перенесших какие-либо кардиохирургические процедуры, перенесших, соответственно, ту самую пневмонию бактериальную, либо внебольничную, либо нозокомиальную. То есть это, конечно, прекрасно работает. И я, безусловно, обращаю ваше внимание, глубоко уважаемые коллеги, на тот факт, что вы первые обладали подобного рода опытом, да, и у вас есть все возможности для того, чтобы использовать аппарат, да, Виброланг, выпускаем Bark Technology, в своей реальной клинической практике. Я знаю, что есть Центр респираторной медицины, в котором активно в Нур-Султане используются подобного рода методы для улучшения качества больных, да, переносящих какое-либо респираторное заболевание, протекающее с продуктивным кашлем. И, кстати говоря, про кашель ничего не написано в рекомендациях ВОЗ, но написано следующее, что некоторые методы, в
том числе инструментальное. Но, к сожалению, я не думаю, что пока не знают наши коллеги в Всемирной организации здравоохранения, хотя бы мне очень хотелось бы, так сказать, чтобы они узнали об этих методах. Но они рекомендуют различные инструментальные методики для того, чтобы очищать дыхательные пути. Хотя здесь стоит поспорить, потому что при COVID-19, да, даже у тяжелых пациентов кашель, как правило, сухой. Но если присоединяется бак инфекции и кашель уже становится продуктивным, да, то назначение соответствующих, да, и инструментальных методик, способствующих, да, отхождению мокроты, будет весьма полезным. Я благодарю вас за внимание, глубоко уважаемые коллеги. Надеюсь, что такой экскурс был вам интересен. Спасибо. Спасибо большое, Андрей Алексеевич, за очень интересное сообщение. Вы знаете, я хотел бы пару слов сказать. Кашель – самый распространенный синдром при респираторной патологии. Нередко он является первым, а может быть зачастую и единственным. И этот простой синдром, который сейчас очень хорошо был доложен Андреем Алексеевичем, и обратить внимание, наверное, наши успехи в респираторной патологии должны быть лечебные, начаться в первую очередь, наверное, с этого распространенного синдрома. Еще раз большое спасибо за широкую такую информацию об этом синдроме. Я думаю, все с удовольствием послушали вас и воспользуемся вашими монографиями, методическими рекомендациями, которые были здесь представлены. Спасибо, успехов вам в дальнейшем в лечении этого.